Мой прадед Сазонов Николай Афанасьевич был обычным стрелком, погиб в первые годы войны. Мой прадед Ефимов Николай Николаевич был солдатом, дошел до Берлина. Мой прадед Сорокин Илья Николаевич был танкистом, погиб в Латвии в 1944 году. Мой прадед Павлов Петр Павлович воевал под Сталинградом в сухопутных войсках. Скончался от полученных ран по пути в госпиталь в 1943 году. А вы знаете, где воевали ваши деды? Вы знаете, где воевали ваши деды во время войны? Наверное, на каком-то поле или в каком-нибудь городе, например, в Москве или в Питере. А точно не знаете? Нет. Свекор Попов Вячеслав Валентинович. А вот где он служил? Ой, я знаю, что он служил под командованием Рокоссовского и дошел до Берлина. Вот. А так уж и вообще был партийный человек, очень грамотный. Такой, в общем, одним словом, очень хороший. Хотелось бы, чтобы он еще до сих пор жил. Но он был такой человек, что он мало что о себе рассказывал. Он как-то вот несмотря на то, что он был партийный, он был секретарем парторганизации. Во-первых, у него война продлилась на 8 лет. Он воевал, значит, до 45-го года, и после 45-го он еще был в морфлоте. Вот. И он особо не любил рассказывать. Видимо, все-таки вспоминать было тяжело, потому что много друзей погибло. Во-первых, он на фронт ушел очень молодой, 17 лет. Был он связистом. Вот. Мне интересовалась этим вопросом. Не спрашивали у родителей? Нет. Не слышали, как родители об этом говорили? Они говорят, потому что им жалко будет людей, уважениями, но так, что именно про наш не слышали. А вообще кто-то воевал в вашей семье? Нет, вроде бы. Кто-нибудь из ваших родственников воевал на войне? Так, да, дяди. Дядя воевал? Да, у отца. Так, брат, да, родной брат. А где именно, в каких войсках? Ой, где в войсках Салахуддинов, где в войсках в Сталинграде. А кем он там был? Военный он был, военным человеком был. Не знаете? Да, вот так. Нет, не знаю. По разговору отца только маленько вот так запомнила. Да, воевали. А кто именно, вы знаете? Моя прабабушка и прадедушка, получается. А где? В каких войсках? Честно, не знаю. Как бы не вдавалась в историю, знаю, что вот воевали, на фронте были, не знаю. Кто вам это рассказывал? Бабушка моя. То, что ее мама вот воевала. У меня воевал дедушка, воевал дядя. Дядя у меня воевал на флоте. Вот. Дедушка, я не помню уже, где дедушка воевал. Нет уже в живых их. Но они еще после войны жили. Ваш Томас воевал на войне? Дед. А вы знаете, как его звали? Я его не помню имя. Я помню только фамилию у него, Козин. А кто вам рассказал? Отец. А вот где он служил? Я не знаю, потому что я когда родился, он уже умер на тот момент. У мужа дедушка воевал. Он дошел до Берлина, также потом в Японии. А вы рассказывали своим детям об этом? Конечно. 9 мая все выходим на демонстрацию. Да, прадедушка. А кто вам это рассказал? Мама с папой. А вот где он воевал? Он дошел от Москвы до Берлина, полностью войну прошел. А в каких войсках они служили? Этого я не знаю. Мой дед воевал. На Украине, на Перекопе погиб, утонул. Там озеро большое. Потом вот у мужа вот сидит Сергей Михайлович. Вот его папа воевал. А кем? Но пришел, он шофером служил. Пришел после войны и еще долго жил, до 80 лет. Потом у меня сестра в Кривом Роге, она воевала и попала в плен. И ее один попала в плен, была в концлагере, и один ее, который там служил, спас, вывел за ворота, ее нужно было расстреливать, а ее вывели за ворота и сказали «беги». Она сначала испугалась, упала на колени, попала в славу. Ой, не могу говорить. Вот. Мой дядя погиб.
на фронте. Летчиком в первые дни войны. Кто-нибудь из родственников воевал на войне? Да. Кто? Бабуля. А как ее звали? Вера. Где? А где служила? Не знаю. С кем она была на войне? Как? Ну, да, нет, она, получается, раненых солдат. Там перевязывала, да, ну, примерно так, да. А кто тебе об этом рассказывал? Мне сама бабуля. Бабуля рассказала? Да. Кто-нибудь из ваших родственников воевал в этой войне? Вы знаете о них? Нет, я не знаю. Лично я не знаю никого. Я, да. Кто? Две прабабушки мои. Где? Я не знаю, вот где именно. Я забыла, мне рассказывали. Папа мой, Куликов Иван Львович, воевал в Отечественной Великой войне. В Великой Отечественной войне, да, вот. Он сейчас живой, слава богу, ему 92 года, живет в Канаше. Папа воевал на войне, но он умер давно, воевал на Дальнем Востоке. Мама была, как сказать, участника в тылу работала. А кем он был там на войне? Я нам даже не скажу. В каких войсках? В войсках не скажу. Папа не рассказывал? Не интересовался, когда уже поезд ушел, интересоваться уже не у кого.